это вода на табличку. Красиво, правда? Стой, слышь, там камыши. Это да, это камыши. И это все вон туда Блин, ну уходит. Кристина. Жесть. Мне сейчас кроссовки поганила. Да блин, это Тина. И чё? Тина не Тина поганила. О, боже. Сказала бы, мама, мы играли бы с Тиной. Ага. Мам, мы играли с Тиной. Девочки, круто. Алина, я тебе что-то прикручиваю. А тут чисто. Смотрите, я нашла чистую воду, которая в бензине, правда. Я нашла чистую воду. Я герой. Правда, она вся... Блин, тут... Смотри, тут чистая вода. Нашли чистую воду, потому что в бензине. Есть. Еще паркомастер. Жесть. Ну. Чистая вода. Девочки, тут бензин. Тут бензин. Так, можно. Если отсюда посмотреть. Вот. Так, что бензин. Такая тишина. Правда, если бы... А еще 10 числа, кстати, мы хотели вот в этом. Вот в этом. Вот. Купаться, господи. Нет, Алин, да не по камням. Смотрите. По камням не умею. Ты хочешь научить? Вот такого цвета. Ужас. О, там костер.